السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Сегодня начинается Джалса Салана, ежегодный съезд общины Бангладеш. Поскольку в этот раз я не собирался обращаться со своим посланием в последний день Джалсы, поэтому они выразили свое желание, чтобы я сказал что-то в связи с этой Джалсой в своей пятничной проповеди. По милости Всевышнего Аллаха, община Бангладеш тоже является одной из самых искренних общин. Это та страна, в которую мусульмане Ахмади пожертвовали своими жизнями, и в ней уже есть 13 мучеников за свою веру. Члены этой общины претерпели и продолжают претерпевать жестокости и тяготы. Но по милости Всевышнего Аллаха они очень стойки в своем вероубеждении истинного ислама. Пусть Всевышний Аллах всегда укрепляет их в вере и в убежденности. В Сьерра-Леоне также начинается Джалса Салана. В этой связи они тоже испытывали беспокойство из-за плохой погоды, и у них были опасения относительно безопасности. Они тоже попросили молиться, чтобы их Джалса Салана была успешной и благословенной во всех аспектах. Пусть Всевышний Аллах сделает их Джалсу Салана благословенной во всех аспектах. Мы всегда должны помнить о том, что мы должны быть понимающими дух основной цели проведения Джалсы. Затем мы должны приложить усилия, чтобы стать достигающими этой цели. Неважно, в какой стране мира проводится Джалса Салана, в Бангладеш, в Сьерра-Леоне или в какой-то другой африканской стране или где-нибудь в другом месте, цели у нее одни и те же. И об этих целях Хазрат обетованный Мессия мир ему рассказал в разное время и в разных местах. Я надеюсь, что люди уже слышали об этом соответствующие цитаты Хазрата обетованного Мессии мир ему в начале Джалсы в Бангладеш и в Сьерра-Леоне. Каждый мусульманин Ахмади в мире всегда должен постоянно держать эти цели в поле зрения, потому что это не связано только с 3 днями Джалсы, а является целью всей жизни мусульманина Ахмади.
Поэтому мы всегда должны помнить об этих целях. Хазрат обетованный Мессия мир ему сказал, что одной из целей джалсы является создание в себе праведности и богобоязненности. И это не должно быть чем-то временным, а должно стать постоянным. Затем, ваше участие в джалсе должно создать в вас истинное понимание страха пред Аллахом. Это тоже должно стать тем, что является постоянным. И это не тот страх, который человек испытывает перед кем-то или чем-то, а является страхом разгневать своего самого любимого. Затем есть еще одна цель участия в джалсе салана. Это создание в своих сердцах, в этой высокодуховной атмосфере джалсы, мягкости по отношению друг к другу, чтобы увеличивалась наша любовь друг к другу для снискания любви Аллаха. Между нами должно создаться такое братство, чтобы мир завидовал нам, увидев проявление истинных образцов ислама. Хазрат обетованный Мессия мир ему обратил также наше внимание на необходимость того, чтобы его последователи были проявляющими искренность и смирение и были полностью избавившимся от высокомерия и надменности. Для того, чтобы, достигнув высокого уровня духовного развития, мы распространили истинное учение ислама в тех странах, в которых мы живем, среди своих соотечественников. Да, противодействие оказывается, но это не может остановить наши дела. Проявляя мудрость, мы должны повсюду продолжать дело проповедования, поскольку это является нашей главной целью. В наше время, когда повсюду позорится имя ислама, и даже в мусульманских странах одни мусульмане жаждут крови других мусульман, и практические дела мусульман уже отдалились от ислама, в такое время только мы, мусульмане Ахмади, должны сообщить миру об истинном учении ислама. И самым важным для этого является установление прочной связи со Всевышним Аллахом и взывать к Нему с мольбами, поклоняясь Ему. Взывать к Нему с мольбами для того, чтобы Он сделал наши дела благословенными. Затем мы должны установить свои примеры красивой нравственности, чтобы мир понял, что для того, чтобы увидеть высочайшие образцы поклонения согласно исламскому учению, надо посмотреть на мусульман Ахмади. И для того, чтобы увидеть высочайшие уровни выполнения своих обязанностей по отношению к людям и прекрасную нравственность, надо посмотреть на мусульман Ахмади. Так что эта джалса не организуется только для того, чтобы собрать мусульман Ахмади на 3 дня и рассказать им о религии. А она организуется для того, чтобы, находясь в этой высокодуховной атмосфере джалсы, очистить свое сердце от ржавчины, пороков и недостатков. Как я уже сказал, нет сомнения в том, что мусульмане Ахмади Бангладеш очень стойки в отношении к своему вероучению, и некоторые мусульмане Ахмади Бангладеш даже пожертвовали за него своей жизнью. Но в это время возрождения ислама Всевышний Аллах желает от каждого из нас, чтобы наши практические дела тоже достигли высочайшего уровня. Чтобы мы соблюдали ежедневные и пятикратные молитвы в соответствии с тем, что сообщено нам Всевышним Аллахом. И чтобы в своих молитвах мы старались установить истинный дух молитвы.
И об этом я подробно рассказал в своих последних 2 проповедях. इस्लाम के इस नशत सानिया के ज़माने में अपनी अमली हालतों की भी Мы должны выполнять свои обязанности по отношению к людям, прилагая все свои силы и способности. नमाजों की पाबंदी Как я уже упомянул, одной из целей проведения Джалсы Салана является обретение праведности и богобоязненности. नमाजों की रूह को कायम करने की कोशिश करें। इस बारे में मैं गुज़श्ता 2 खुतबात में Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, давая разъяснение относительно богобоязненности, в одном месте изрекает: सलाहियतों के साथ богобоязненность означает избегание тонких путей порока. Но помните, что праведностью не является только то, что человек говорит: «Я являюсь праведным, потому что я не забирал ни у кого имущество, никого не грабил и ни у кого не ворую. Я не смотрю на женщину с дурным намерением и не прелюбодействую». एक जगह तकदस वसीम Такая праведность в глазах Арифа, обладателя глубокого понимания, достойна насмешки, потому что если бы он, этот человек, совершил эти порочные деяния, बदी की बारी то он заслужил бы наказание. मगर याद रखो Так что это не является такой праведностью, которая в глазах Арифа заслуживала бы уважения. इसलिए Истинная и подлинная праведность заключается в том, чтобы человек служил роду человеческому и чтобы он проявлял совершенную правдивость и преданность на пути Всевышнего Аллаха, चोरी नहीं и на его пути он даже готов пожертвовать своей жизнью. बदनजरी और जना नहीं करता То есть Всевышний Аллах вместе с теми, кто избегает порока, и вместе с этим совершает праведные деяния. तो मजाक है क्योंकि Хорошо запомните, что только избегание порока не является каким-то достоинством, пока вместе с этим не совершаются праведные деяния. कि नहीं कि जो आरिफ की निगाह में काबिल कदर हो Возможно, что есть много таких людей, которые никогда не совершали прелюбодеяния, никогда никого не убивали, никогда не воровали и никогда не грабили. की राह में कामिल से Но, несмотря на это, они никогда не показали никакого примера правдивости и преданности на пути Всевышнего Аллаха. इसीलिए यहाँ फरमाया है Хазр поясняет: कि इन अल्लाह да, он не совершил никакого преступления, но при этом он не показал никакого примера правдивости и преданности на пути Аллаха, который заслуживал бы похвалы. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, продолжает: के साथ है и он не совершил никакого служения роду человеческому, से परहेज करते हैं и таким образом не совершил никакого праведного деяния. Так что невежественным является тот человек, который, посмотрев на эти его качества, причислит его к одному из праведных людей. Потому что только считая эти дела, воровство, грабеж и так далее, плохими, он не может быть причислен к друзьям Аллаха. डाका नहीं मारा Для совершающего плохие деяния, для вора, для неоправдывающего доверия и для берущего взятки есть обычай Аллаха, उन्होंने नहीं दिखाया что он получает наказание здесь же, в этом мире, и он не умирает до тех пор, пока он не получает наказание. भाई ऐसा नमूना नहीं दिखाया वफा का Помните, что только несовершение этих порочных деяний не называется праведностью. और इस तरह पर कोई नेकी नहीं की बस जाहिल होगा वो शख्स जो इन Богобоязненность – это нижайшая степень праведности. Она подобна посуде, которая очень хорошо очищается перед тем, как в нее кладется чистая и высококачественная полезная пища. चोरी या खयानत И если после того, как какую-то посуду очень хорошо очистили и поставили на стол, में है но не положили в нее никакой пищи, разве от этого желудок может быть наполнен? Нет, никоим образом. सजा नहीं पा लेता Разве эта пустая посуда может сделать насытившимся пищей? Нет, никоим образом. Хазур поясняет: если перед вами поставили пустую посуду, то разве ваш желудок может наполниться, если вы не употребите никакой пищи? Конечно, нет. Обетованный Мессия мир ему продолжает: तकवा таким же образом следует понимать богобоязненность. Что такое богобоязненность? जैसे किसी बर्तन Богобоязненностью называется только очищение посуды нафсе амара, души, побуждающей ко злу. Хазур поясняет, нафсе амара является та душа,
который все время побуждает к совершению порока. И при этом человеку совсем не стыдно совершать эти пороки. Поэтому богобоязненность является та посуда, которую нам надо очистить. Когда эта посуда будет очищена, то это является начальным этапом обретения богобоязненности. И это означает, что человек начал оберегать себя от совершения пороков. После этого положите в эту посуду пищу, и этой пищей является совершение тех праведных дел, совершать которые повелел Всевышний Аллах, и этими делами являются благие дела по отношению к Аллаху и по отношению к людям, согласно тому, как изрек обетованный Мессия мир ему. Праведностью является та пища, которая будет положена в нее, в эту очищенную посуду богобоязненность, и которая, придав силу различным частям тела, делает человека способным к тому, чтобы он совершал благие дела и к обретению им высочайшей степени приближения к Аллаху. То есть теперь человек должен приложить усилия, чтобы совершать праведные дела, еще более укрепляя свои силы, дарованные ему Аллахом, для того, чтобы он мог выполнять свои обязанности по отношению к Аллаху и по отношению к людям. Когда будут совершаться благие дела, тогда уровень его богобоязненности будет расти, и тогда он обретет приближение к Аллаху. А затем для истинного мусульманина еще одной важной вещью является поклонение Аллаху. И о том, что такое мольба, что такое поклонение, какие чудеса они являют, и о том, как совершать поклонение и мольбу, и какими они должны быть, и какие пути мы должны выбрать, чтобы понять истинную суть мольбы. И затем, рассказывая обо всем этом и о том, как нам посредством всего этого обрести приближение ко Всевышнему Аллаху, и какую роль играет во всем этом намаз, Хазрат, обетованный Мессией мир ему, в одном месте изрекает: мольба является тем эликсиром, который превращает горсть земли в нечто очень ценное. Хазур поясняет, то есть благодаря мольбе земля превращается в золото. Таким должно быть действие мольбы. Обетованный Мессия мир ему продолжает: и она является той водой, которая очищает от внутренней грязи. О том, какая должна быть мольба, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: такой мольбой, благодаря которой тает душа, текущая подобно воде к порогу единого Бога. Она стоит перед Богом, поклоняется Ему и простирается перед Ним ниц. Хазур поясняет, таковыми являются разные состояния души. Обетованный Мессия мир ему изрекает: и отражением этого является та молитва, которой научил ислам. Стояние души означает, что она проявляет полную готовность вынести всякую беду ради Бога и выполняя любое повеление Бога. И ее поклон означает, что она, оставляя всякую любовь и все отношения, склоняется к Богу и полностью вручает себя Ему. И, припав к Божьему порогу, она полностью растворяется в нем, и следы ее сущности исчезают. Это та молитва, которая соединяется с Богом. И шариат, закон Божий, ислама, показал картину этого в обычной молитве. Для того, чтобы эта физическая молитва стала силой, побуждающей к духовной молитве. Потому что Всевышний Бог создал человеческую сущность такой, что душа обязательно влияет на тело, и тело обязательно влияет на душу. Когда ваша душа опечалится, тогда из ваших глаз начинают течь слезы. А когда в душе возникает радость, тогда лицо выражает довольство и доходит до того, что иногда человек начинает смеяться. Также, когда тело постигает какая-то беда и боль, душа тоже разделяет с ним боль. А когда тело радуется дуновению приятного прохладного ветерка, то душа тоже испытывает какую-то часть этой радости.
Так что цель физических поклонений заключается в том, чтобы благодаря взаимосвязи души и тела в душе возникло движение к единому Богу, и чтобы она была занята духовными стояниями, поклонами и простираниями ниц. Хазур поясняет, то есть физическое стояние, поклоны и простирание ниц человека достигли такого уровня, на котором они стали духовными. То есть человек всей душой выстаивал пред Аллахом, поклонялся Ему и простирался перед Ним ниц. И в нем должно возникать такое состояние, которое в нем возникает во время физической радости и горя. Иногда человек плачет, иногда он смеется. И это же он должен проявлять в своих отношениях с Аллахом. Обетованный Мессия мир ему продолжает, потому что человек нуждается в приложении усилий для того, чтобы развиваться. И это тоже является своего рода приложением усилий. И это естественно, что когда две вещи тесно связаны друг с другом, то когда мы поднимаем одну из них, то другая, которая связана с ней, тоже приходит в какое-то движение. Но только в физических выстаиваниях, поклонах и простираниях ниц нет никакой пользы до тех пор, пока вместе с этим нет приложения усилий для того, чтобы душа тоже принимала какое-то участие в этих выстаиваниях, поклонах и простираниях ниц. И принятие участия в этом души зависит от степени понимания Бога, а это, в свою очередь, зависит от милости Бога. या रूह के रुकू हो रहे हैं और रूह के सजदे हो रहे हैं और वो हालत पैदा हो जो इंसान को ज़ाहिरी तौर पर खुशी और गमी में पैदा होती है इंसान रोता भी है हंसता भी है उसी तरह अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक़ में भी इजहार होना चाहिए. В одном месте обетованный Мессия мир ему рассказал о том, что обретение знания об Аллахе тоже зависит от милости Аллаха. И для того, чтобы обрести его, тоже необходимо поклоняться ему и у него же просить его. И когда по милости Аллаха обретается это знание, тогда и совершаются истинные молитвы. И необходимым для этого является постоянное проявление усердия и труд. Когда будет проявление усердия, тогда будет достигнута цель рождения человека. Проявление совершенной богобоязненности и совершенных поклонений возможно только тогда, когда выполняется, как рассказано выше, два вида обязанностей. Обязанности по отношению к Аллаху и обязанности по отношению к людям. Это означает, что истинные поклонения будут возможны только в том случае, когда выполняются обязанности по отношению к людям. Объясняя это, Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает. Факт состоит в том, что самым трудным и тонким этапом является выполнение своих обязанностей по отношению к людям, потому что человек постоянно сталкивается с этим. И это испытание в каждый момент его жизни стоит перед человеком. Так что на этом этапе каждый шаг должен делаться очень внимательно и осторожно. Я верю в то, что даже по отношению к врагу не должна проявляться чрезмерная жестокость. Некоторые люди хотят приложить как можно больше усилий для того, чтобы причинить ему как можно больше разрушений и уничтожить его. И затем, с мыслью об этом, они даже не беспокоятся о том, что дозволено и что не дозволено. Чтобы опозорить своего врага, они выдвигают против него ложные обвинения, клевещут на него, измышляют о нем ложь и подстрекают против него других. Теперь посмотрите, как он по причине обычной вражды становится наследником множества грехов и пороков. Затем, когда эти пороки породят новые пороки, к чему это может привести в конце концов? Я говорю истину, никого не считайте своим личным врагом и полностью избавьтесь от привычки проявления злобы по отношению к кому-либо.
Если Всевышний Бог с вами, и вы принадлежите Всевышнему Богу, то Он может сделать служащими вам даже ваших врагов. Но если вы прервали связь с Богом, и у вас с Ним не осталось никаких дружеских отношений, и ваш образ жизни противоречит Его желанию, то кто может быть большим врагом вам, чем Бог? Человек может спастись от враждебности людей, но когда Бог стал его врагом, то в этом случае, даже если все люди станут его друзьями, никто не сможет помочь ему. Поэтому ваш образ жизни должен быть похож на образ жизни пророков. Желанием Бога является то, чтобы у нас не было никаких личных врагов. Хорошо запомните, что человек обретает почет и счастье тогда, когда он не является личным врагом кого-либо. Да, когда речь идет о чести Аллаха и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, это другое дело. То есть того человека, который не почитает Бога и Его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и даже более того, он является их врагом, вы тоже считаете своим врагом. Но эта вражда не означает, что вы должны начать измышлять о нем ложь и без всякой причины строить планы о том, как подвергать его мучениям. Более того, отдалитесь от него и оставьте его на усмотрение Всевышнего Бога. И если возможно, то молитесь о его исправлении. И не начинайте против него никаких новых недозволенных действий. Азур поясняет, то есть не начинайте с ним никаких новых споров от себя. Затем обетованный Мессия мир ему изрекает: это является теми вещами, которые относятся к очищению души. Рассказывает, что однажды Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, боролся с одним врагом и боролся только ради Бога. И в конце концов Хазрат Али уложил его на землю и сел ему на грудь. И после того, как этот враг сразу плюнул ему в лицо, Хазрат Али немедленно встал с него и оставил его в покое. И он сказал ему: «До этого я боролся с тобой только ради Всевышнего Бога. Но после того, как ты плюнул мне в лицо, к этому примешалось какое-то мое личное чувство. Так что я не желаю убить тебя ради своей души». Отсюда стало очевидно и ясно, что он не считал врага своей души своим врагом. Надо создать в себе такую природу и ощущение того, что если вы причините кому-то боль или мучение ради удовлетворения своей алчности и достижения своих личных целей и увеличиваете свою враждебность, то ничто не может быть более вызывающим гнев Всевышнего Бога, чем это. Так что никому не следует причинять боли по причине какой-то своей личной враждебности. И вам надо понять смысл того, как себя вести при проявлении враждебности по отношению к Аллаху и Его посланнику. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Вам не следует оставаться в том месте, где находится враг Аллаха. Молитесь за него и старайтесь исправить его. Не отвечайте на его нападки дозволенным образом. Но не считайте каждый его поступок и каждое его слово враждебным, и не поступайте по отношению к нему враждебным образом. Это очень неправильно. Пусть Всевышний Аллах дарует нам понимание истинного смысла богобоязненности
и наши молитвы и поклонения сделают нас обретающими приближение к Аллаху по Его милости. Пусть Всевышний Аллах сделает нас понимающими тонкости выполнения своих обязанностей по отношению к людям. Каждый наш поступок, даже если мы совершаем его с мирскими намерениями, должен быть таким, чтобы мы всегда отдавали предпочтение снисканию довольства Всевышнего Аллаха. Пусть Всевышний Аллах дарует нам силу и способность для этого. करने वाली हमारी नमाजें और इबादतें हों, हुकूकुल इबाद की अदायगी की बारीकी को समझने वाला हमें बनाए अल्लाह ताला। हमारा हर फेल चाहे वो दुनियावी हो इस नीयत से हो कि हमने अल्लाह ताला की रज़ा को हर हाल में हासिल करना और मुकद्दम रखना है। अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.